Маленький, Таня, не ходи в Африку. Ну что ты в Африку собрался? Нет, Я говорю, маленький, Танька, не ходи, и Танька, не ходи, и Танька, в Африку. дай мы сейчас сиски. Андрюша стратил. Ой. А яблоко на почве. Я так боюсь упасть в морскую воду. Корабль рода, что ты готовишь мне, гибель в морской волне или свободу. Ну что, морковку неси. Должна быть морковка. Он еще не готов. Он еще не готов. Скульптура называется «Снеговик весенний». Скульптура называется «Мы и снеговик». Эй!
Аня, кто за тебе снег в капюшон положил? Стой, стой. Смотри, там еще город яблоко. Привет. Смотри, вон там. Там еще какая-то штука. Пошли покупаемся, Илья? Туда. Нет. Там очень холодно.